топ-5 конкурентов Renault Меган. Рено Меган мы подразумеваем третьего поколения, очень популярная машина в универсале, стоимость ее в среднестатистическая порядка 7000 тысяч долларов и мы предлагаем рассмотреть наш топ конкурентов данного автомобиля. На пятом месте у нас расположился автомобиль под названием Ford Focus 2. Ford Focus 2 э, можно взять 10 11 года до 7 тысяч долларов. Можно взять на механике, можно взять на автомате, на бензине или же на дизеле. В универсале довольно-таки вместительный, очень крепкий. Единственный косяк у него в том, что он чуть-чуть, конечно, конечно, по коррозии не дотягивает до Мегана. Тем не менее, если хорошо за ним следить, вполне себе нормальная машина. На четвертом месте у нас расположился автомобиль под названием Kia Ceed сид очень популярная крепкая машина корейского производителя. Неплохой кузов, в принципе чуть лучше даже, чем, наверно у Фокуса, хотя тоже есть некоторые косяки в плане задних арок и порогов, но если следить, все ездит довольно неплохо. Можно взять и бензиновый, можно взять и, авто, и, и дизельный, можно взять и на автомате, и на механике, то есть разные вариации бывают. Kia Ceed в универсале. 10-11 года до 7 можно найти живой экземпляр. На третьем месте у нас расположился автомобиль Opel Astra J. Opel Astra J это прям прямой конкурент Мегану, потому что часто задумываются люди, что же лучше взять, Astra J либо же Меган. Представлен на нашем рынке довольно давно. Годика 12-13 такую машину в универсале можно взять в очень неплохом состоянии коррозионная устойчивость очень даже неплохая. На втором месте у нас расположился очень популярный автомобиль под названием Volkswagen Golf в универсале. Golf в универсале очень ремонтно пригоден. <с> Есть вопросы у него, конечно же, по кузову. До Мегана он не дотягивает, но за счет своей ремонтно пригодности и недорогих запасных частей, а также разных модификаций, коробка, механика, автомат, дизель, бензин, заслуживает второе место за счет того, что действительно популярный и очень практичная машина. На первом месте у нас расположился автомобиль под названием Volvo V50. Volvo V50, наверное, самый наиболее комфортный автомобиль среди наших э, участников топа. Действительно, можно взять на механике, можно взять на автомате, можно на дизеле, можно на бензине. Есть у них даже топовые версии 2.5 Turbo на 5-цилиндровом моторе, на механике прям телепорт машина это volvo v50 годика 10 11 12 можно до 7000 в принципе вполне живой экземпляр найти